Беги, президент, беги! Вообще, постсоветские республики – рекордсмены по числу спешно пересекающих границу глав государств, потерявших власть. Может быть, разве что после Африки. Так, современная история Кыргызстана тоже во многом сага о двух беглецах. Тренд задал Оскар Акаев. Первый глава независимого Кыргызстана правил 15 лет, с 90 по 2005, и был снесен тюльпановой революцией. Ученый, до того, как возглавил страну после падения СССР, он руководил Кыргызской академией наук, Акаев после революции бежал в Москву и стал преподавать в МГУ. Причем в России экс-президенту даже выделили госдачу на Рублевке. Оскар Акаев попытался было однажды приехать на родину в 2014-м на похороны брата. Но уже в аэропорту отменил поездку, так как в Бишкеке пообещали его арестовать прямо на трапе. Человек, который пришел Акаеву на смену, во многом повторил его путь. Правда, в отличие от Тюльпановой, революция 2010 года не была бескровной. В ходе беспорядков тогда погибли 104 человека. Президент Курманбек Бакиев выбрал иное направление. Все-таки жить по соседству с Акаевым в правительственном имении было бы странно. Да и Кремль не спешил предлагать ему убежище. Помог другой коллега по СНГ Александр Лукашенко. В результате Бакиев обосновался в Минске, сперва выступал с политическими заявлениями, называл, например, новые кыргызские власти бандой самозванцев, но затем успокоился. Публично не выступает, с политикой завязал и спокойно живет с семьей и белорусским паспортом в доме под Минском. Дважды беглец постсоветского пространства Михаил Саакашвили. Президент Грузии, пришедший к власти на волне революции, рос, к концу второго срока растерял популярность и ожидаемо проиграл выборы. Новые власти почти сразу инициировали против него несколько уголовных дел, и Саакашвили сбежал в Украину, переживавшую тогда свой революционный год. Гулял по Майдану, а после победы Петра Порошенко на выборах вошел в его команду и возглавил Одесскую область. Но возвращение в политику в новой стране было недолгим. После ссоры с Порошенко Саакашвили лишают гражданства и выдворяют из страны в Польшу. После неудачных попыток вернуться, Саакашвили живет теперь в Нидерландах и записывает периодически видеообращения к украинскому народу. Массовая серия свержений, как следствие бегств, сопровождала арабскую весну. Прокатившиеся по миру в 2011 году революции смели целый ареопаг правителей, например, тунисского лидера Бен Али. Жасминовый беглец правил страной аж с 1987 года. Он и сам пришел к власти в итоге дворцового переворота, но не выдержал напора толпы и улетел в Саудовскую Аравию. На родине приговорен к пожизненному тюремному заключению за убийство демонстрантов во время подавления восстания. Живет под вымышленным именем и тратит 60 миллионов долларов золотом, который успел прихватить с собой. Самый яркий в мировой истории беглец и возвращенец одновременно Альберто Фухимори. Президент Перу, он провел в стране все 90-е, успел вдоволь полетать туда-сюда. Этнический японец, он запомнился коррупционными скандалами и связями с наркомафией. В 2000 году, после известия о контактах с кланом Эскобара, Фухимори решил просто не возвращаться в Перу с саммита АТЭС и бежал в Японию, где и получил политическое убежище. Но спустя 5 лет он почему-то решил, что его простили, вернулся на родину, в результате чего и оказался там на нарах. Причем довольно оперативно. По разным подсчетам, за время президентства Фухимори вывел из Перу до $1,5 миллиарда. В России убегали от кары и кармы, в основном фигуры поменьше, депутаты. Например, эпатажный Алексей Митрофанов после лишения иммунитета обосновался в Хорватии. Последний беглец, пока еще действующий депутат Вадим Белоусов, он от греха подальше уехал в этом июле в Израиль, не дожидаясь даже окончания сессии. Причем претензии к нему связаны с его бывшим политическим куратором, уже губернатором Челябинской области Михаилом Юрьевичем. Тот, кстати, тоже бежал в Лондон.